На мировых часах пробила осень. Поют ей песни птичьи голоса, и медленно времен густая просить окутывают дымкой небеса. Танцуют опадающие листья, а ветер, как невидимый партнер, закружит их голодно в ритмах твиста, а из уставших выстелит ковер. Подруга осень, вот и ты вернулась, ты снова стала на сезон взрослей, но вновь такой красивою проснулась, распрявив пряди солнечных лучей. Ты видела немало, много знаешь, но сколько б ни грешила мать-земля, ты благодать ей все еще спускаешь по тонким нитям позднего дождя. Спасибо, осень, что ты так послушна, что слово Божье исполнять спешишь, что урожай земли великодушно для нас в руках натруженных хранишь. Тебе идет веночек из рябины, а я вот тоже старше в этот раз, но как и прежде я ищу причины твоей печали в блесках сонный глаз. Ты дышишь так прерывисто и редко, присядь со мною, дай тебя обнять. Горит земля, кричащую рассветкой, ты хочешь что-то важное сказать? Смотрю в твое лицо и понимаю, в хрустящих ветках шепчешь ты, я просто часто души оголяю, как и деревья от сухой листвы. И оттого при яркости всех красок мне все же сложно скрыть тревожность дней. Я здесь не просто так, я для подсказок, ведь сеющий и жнущий у дверей. Пойми, я указатель жатвы века, пора просева ржи, да и сердец. На мировых часах в движении стрелка, часы вот-вот пробьют конец. Вздохнула осень, обняла прохладой. Жаль, что она не всем прорежет слух. Ее ответ пахмятой ароматной, а эхо оседало прямо в дух. Кто что из нас несет в своих ладонях? Поспевший плод или горькую полынь? Или мы просто в суетных погонях, порча листву, года стираем в пыль? Горит земля, кричащую рассветкой. Я знаю, осень хочет нам сказать, жизнь вовсе не случайная рулетка. Конец пути мы вольны выбирать. И каждый год, любуясь листопадом, в моей душе сплетаются псалмы о том, что на полях созрела жатва, созрели зерна, но созрели ли мы? Аминь.